Здравствуйте, уважаемые зрители. Начинаем нашу ежедневную программу «Попутчик». Сегодня веду ее я, Артем Рудаков. И поговорим мы сегодня об автомобилях Peugeot в целом, о том, что происходит с этой маркой в России. У нас присутствует в гостях Стефан Легевель, генеральный директор компании Peugeot Русавто. Это филиал компании Peugeot в России. Соответственно, все вопросы так или иначе будут связаны с этой маркой. Мы поговорим о том, что сейчас происходит, какие новинки нас ожидают в ближайшее время и что вообще ожидает нас от этой компании, какие шаги в плане сервисного обслуживания, в плане расширения дилерской сети, ну, в общем, всего того, что так или иначе касается всех людей, владельцев автомобилей. Добрый день. Ну и так вопрос. Мы знаем, что в этом году прошло достаточно много премьер. Это и абсолютно новый сегмент для марки Peugeot. Это Peugeot 4007, который был представлен в Женеве. Сейчас во Франкфурте был представлен еще Peugeot 308. То есть достаточно новые автомобили. Какая их судьба в России? Когда они у нас появятся? Когда их можно ожидать будет? Bien, en 2007, Peugeot a présenté beaucoup de nouveautés. Tout premièrement, c'est 4007 et 308. Et quel est leur destin en Russie? Quand ils seront présentés? En quelques mots. Alors, je vois qu'Artyom est très bien informé sur la marque Peugeot. Ça me fait plaisir déjà. Во-первых, хочу подчеркнуть, что вы очень хорошо осведомлены о нашей марке. За что отдельное спасибо. Alors, ça tombe bien, l'actualité est parfaite puisque nous présentons 4007 en avant-première demain au salon de Saint-Pétersbourg. И очень хорошо, что вы вспомнили именно об этих моделях, потому что 4007 внедорожник будет представлен завтра на питерском автосалоне в Ленэкспо. Авто плюс автомеханика. Да. Et la 4007 sera présentée commercialement aux clients russes l'année prochaine, en début d'année prochaine, au mois de février-mars. И клиентам непосредственно с точки зрения уже продаж данная модель будет представлена в следующем году, в конце февраля, начале марта. C'est un événement important pour la marque Peugeot puisque le marché des 4x4 est un marché important en Russie et ça nous permet d'avoir accès à un segment fondamental pour le client russe. И запуск данной модели для нас очень важен, потому что сегмент внедорожников в России, в принципе, очень перспективный, развивается хорошими темпами. И запуск данной модели дает нам возможность получить ключи именно к этому сегменту в том числе и завоевать новых клиентов, новую аудиторию. Ну да, это сейчас вообще популярный сегмент автомобилей в России, он популярен вдвойне. Ну, здесь есть и объективные причины, это не очень хорошие дороги, это очень долгая зима. Есть и субъективные причины, но нравятся людям такие автомобили у нас. До этого, до этого года у компании Peugeot нечего было представить в этом сегменте, но это первый шаг ваш получается. Какие у вас ожидания по продажам? Что вы ждете к концу следующего года, когда начнется все? La question est sur le volume des ventes de cette modèle. Je pense que le volume des ventes de 4007, si on prend le marché russe, le potentiel est énorme. Après, je dirais que nous entrons sur ce segment l'année prochaine. Nous ne sommes pas connus aujourd'hui comme une marque fabricant et commercialisant des 4x4. Donc nous aurons une année 2008 d'introduction du véhicule et qui sera une année, je dirais, relativement modeste en termes de volume, autour de 4000 voitures. Но в этом плане необходимо подчеркнуть, что в принципе потенциал данной модели достаточно широк, велик, в силу той же причины, которую вы сказали. Абсолютно согласен. Но поскольку следующий год будет годом запуска данной модели, и люди пока еще не совсем ассоциируют марку Peugeot именно с внедорожниками, возможно, пока в следующем году продажи будут не столь внушительны, то есть будет период ознакомлений и развития. Le deuxième élément, vous l'avez cité, c'est 308. Qui est intéressant et également fondamental puisque ce véhicule se situe sur le cœur du marché en Russie. Et donc nous avons légitimement pour 308 des ambitions qui sont importantes. Ну и что касается второй модели, которую вы сказали, это Peugeot 308. Конечно, мы прогнозируем хорошие продажи, это сердце марки, в том числе, конечно, в России, и мы на нее возлагаем большие надежды. Et pour citer un chiffre, l'année prochaine, nous espérons vendre autour de 20 308. И что касается продаж, то, возможно, в следующем году мы продадим порядка 20 тысяч автомобилей данной модели. Именно 308? 308. Да. Угу. Это рост больше, чем 100%, потому что, получается, по сентябрю, ну, вот по тем же данным, по данным продажах, по сентябрь месяц исключительно 2007 года,
307 модели, ну, как бы предыдущей, было продано 6, ну, с небольшими копейками, 6045 автомобилей, вот как бы по отчетной точке. Вы хотите увеличить до 20, но это как бы серьезный, смелый шаг, значит, вы планируете, что в следующем году рост рынка продолжится теми же темпами. Artyom a remarqué que c'est la hausse Très importante. très importante. Et alors, la question est si vous allez développer votre politique d'augmentation des ventes, etc. Bien sûr, je pense que ce qui est important de souligner, c'est que la marque Peugeot, pour la deuxième année consécutive, a un rythme de progression relativement fort, qui est supérieur au marché, puisque nous progressons depuis 2 ans de 60% chaque année, et que le rythme de progression sur les 3 derniers mois est même supérieur. Nous sommes depuis 3 mois à plus de 80% d'augmentation par rapport à l'année dernière, et nous devrions terminer l'année à plus 80% en 2007 par rapport à 2006. Но, тем не менее, у нас есть все, так сказать, аргументы, чтобы рассчитывать на большой рост, потому что уже 2 последних года продажи компании Peugeot растут, и уровень продаж, уровень роста превышает уровень роста общего рынка, то есть это порядка 60%. И что касается роста продаж за последние 3 месяца, он даже больше, чем 60%, это порядка 90%. Рост продаж 90%? Да. Вот за последние 3 месяца, ближайшие к нам. И в следующем году также мы планируем не отклоняться от этой тенденции, но ее, наоборот, приумножать. Быть даже на пике этой волны, быть чуть впереди рынка. Вы знаете, ну, для вас не секрет тоже, что особенно популярные модели в России автомобилей, да, их очень сложно купить, а за ними бывает очередь. Нет у вас подозрений, что спрос будет настолько велик, что вы не сможете поставить? Там про ту же модель Peugeot 4007, про Peugeot 308. Нет у вас ощущения, что могут появиться очереди за автомобилями? N'ayez pas peur que vous allez avoir beaucoup de clients, qu'ils devront espérer, attendre, et les queues, etc. Sur quel modèle en particulier? Sur les modèles évoqués, c'est 4007 et 308. Écoutez, je dirais, c'est tout le souhait que je nous souhaite d'avoir, tout le mal que je nous souhaite, pardon, d'avoir des problèmes pour l'approvisionnement. Mais très sincèrement, je pense que la Russie est suffisamment prioritaire aujourd'hui chez la marque Peugeot pour que tous les moyens nous soient donnés au plus haut niveau du groupe pour éviter ce genre de problème. Ну, как бы вопрос понятен, как бы проблема существует, может быть, не совсем с компанией Peugeot. Ну, компания Peugeot она пока не касается, сразу поясню, да. Таких проблем пока нет. Просто почему их нет? Вот вопрос на ваш, ответ на ваш вот вопрос в плане очередей. Дело в том, что российский рынок для компании Peugeot является одним из приоритетов развития на международной арене. Причем этот приоритет обозначен не только в рамках самой компании, именно марки Peugeot, но и всей группы PSA Peugeot Citroën. И филиалу дают все возможности, чтобы уберечь российских клиентов от каких-то негативных эмоций, ощущений, в том числе вот в рамках ожидания автомобиля. Ну, понятно. И, ну, наверное, про новинки мы сейчас еще буквально пару вопросов. Меня это интересует. Раз мы заговорили, новый шаг компании Peugeot – это рынок кроссоверов, это Peugeot 4007. Как мы знаем, этот автомобиль разрабатывался на платформе одной из Mitsubishi Outlander XL и Citroën C-Crosser. То есть, по большому счету, это 3 кроссовера, внедорожника, разработанных на одной платформе. Все эти 3 кроссовера, ну, один из них уже продается, скоро к нему подойдут и 2 других. Вы не видите проблем с тем, чтобы на одном рынке продавать 3 автомобиля, созданных как бы на одной и той же платформе? Vous avez compris? Il n'y a pas de problème, est-ce qu'on est 3 véhicules sur la même plateforme? Non, d'abord, je crois que fabriquer des véhicules en coopération, c'est déjà une habitude du groupe PSA. Et ça permet d'offrir aux clients des véhicules à des prix plus compétitifs. Donc je pense que d'abord pour le client, c'est une bonne chose. Ну, во-первых, подчеркнем, что в рамках компании группы PSA Peugeot Citroën данная практика, то есть производство автомобилей на одной платформе, эта практика уже давно принята, и это одна из направлений политики группы. И в первую очередь это позволяет делать цены более конкурентоспособными. Как бы на расходах, это я понимаю, абсолютно согласен. Ну, то есть еще идет речь о конкуренции цен, что как бы сказывается только положительным образом на клиентах. Безусловно, не спорю. Je crois aussi que les 3 véhicules que vous avez cités, les stylistes ont prêté une attention toute particulière pour différencier
visuellement ces véhicules. Donc je pense que chacun aura son style, sa personnalité et ses petites adaptations qui les rendront différents les uns des autres. И еще один интересный момент, вот именно тот факт, что 3 этих автомобиля производятся на одной платформе, дало возможность проявить максимальную фантазию, свои идеи стилистам, которые работали в рамках Абсолютно. каждой марки. Практически предугадали следующий вопрос. И каждая компания постаралась найти какие-то свои особенности, в первую очередь стилистические, чтобы завоевать Ну, чтобы свою долю подчеркнуть рынка. индивидуальность именно своей модели. Да. Спасибо за ответ. Я бы сейчас хотел обратиться к нашим зрителям. У нас появились уже звонки. Здравствуйте, мы вас слушаем, вы в эфире. Добрый вечер. Добрый. Вас беспокоит с города Новосибирска, Дмитрий. Очень приятно, Дмитрий. Вот вы знаете, мы находимся в таком регионе, где очень большой класс представлен и европейских, азиатских автомобилей, а также автомобилей с правым рулем. И вот, значит, я искал себе новую машину, да, объездил все возможные салоны, именно из новых машин. И все-таки у нас идет предпочтение больше к азиатским машинам, потому что цена-качество очень влияет. Я был в Peugeot, в салоне смотрел модель 407. И, вероятно, цена слишком завышена. Потому что в данном, как бы скажем так, классе предлагается гораздо больше интересных моделей, особенно, ну, сами понимаете, у нас очень холодно зимой, очень жарко летом. Дмитрий, вопрос уточняющий, чтобы тоже понимать лучше, что, из чего вы выбирали. Вы говорите, что цена завышена. Мне интересно просто, с какими моделями, с какими марками вы сравнивали эту Я машину? вам могу сказать сразу, я сравнивал Toyota Camry, Nissan Tiana, Nissan Tiana, потом Citroën был, и был еще Volkswagen. Passat, соответственно. Да. Вы правы, Passat. Ну, насколько я разбираюсь в ценах этих автомобилей, цена Peugeot здесь не выше, Peugeot 407 модели здесь не выше, чем цена этих автомобилей. Что Nissan Tiana, что Toyota Camry, ну, тем более Passat, они стоят все-таки чуть побольше. Мы сейчас говорим о том, что, конечно же, существуют разные комплектации, но цена, во всяком случае, я бы назвал ее сопоставимой. Ну, вы знаете, все равно, если взять комплектацию в одинаковом плане, то есть кожаный салон и, возможно, опции, да, Peugeot 407 получается дороже азиатского. Хорошо, Дмитрий, давайте мы поступим таким образом. Я понял ваш вопрос, давайте просто я его постараюсь немножко обобщить. Мы поговорим сейчас о ценообразовании, о том, что в компании Peugeot видят, кого в качестве конкурентов своему автомобилю Peugeot 407, и как в компании Peugeot оценивают цену этого автомобиля и стоимость его, соответственно, и каким образом рассчитываются продажи. Попробуем ответить на этот вопрос в таком ключе, ну и тогда переходим к обсуждению. Повторю вопрос нашего зрителя по поводу Peugeot 407. Вот он выбирал себе этот автомобиль, сравнивал его с другими автомобилями других производителей, вот его интересует цена. Кого вы видите в качестве конкурентов автомобилю Peugeot 407 и как вы оцениваете стоимость этого автомобиля именно вот в этой вот конкурентной среде? Alors, la question est sur la politique de prix de Peugeot et tout concrètement sur le modèle 407. Quels sont les concurrents et est-ce que le prix est compétitif sur le marché? Je suis content que Dimitri ait évoqué la 407. Je suis d'abord content qu'il ait évoqué Novosibirsk puisque nous sommes présents en Sibérie et ça me permet de saluer nos clients de Sibérie. Ну, во-первых, очень приятно, что нам позвонил Дмитрий и задал вопрос относительно нашей модели 407, и особенно приятно, что он позвонил из Новосибирска, региона довольно далекого, но где у нас есть свои клиенты, наши дилеры, и мы их приветствуем. Je crois que sur 407, s'il y a un véhicule dans la gamme Peugeot qui est très bien positionné en prix, et Artyom, c'est ce que vous venez de citer. On parle bien de prix produit et de pas de prix visuel. S'il y a un véhicule dans la gamme Peugeot qui est très bien positionné dans son champ concurrentiel par rapport à ses concurrents, c'est bien la 407. И Стефан подчеркивает, что если есть та модель,
во всей модельной гамме Peugeot, которая очень хорошо позиционирована в рамках именно стоимости данной модели на уровне конкурентов. Это модель 407. Je crois qu'il y a plusieurs aspects à prendre en compte. И здесь нужно учитывать несколько аспектов, принимать во внимание. Le premier aspect qu'a soulevé Artyom, c'est effectivement les équipements. Donc il faut comparer les produits à équipements comparables. И, во-первых, это уровень оснащения данной модели. Нужно конечно, брать не просто базовую цену, а понимать, что в нее входит, и, возможно, и сравнивать уровень оснащения за эти деньги с конкурентами. Et la 407, comme la majorité des voitures de la gamme Peugeot, est une voiture qui arrive avec, dès le départ avec un équipement de base très complet, que ce soit en matière de sécurité, que ce soit en matière d'équipement de confort. И модель 407 – это модель, которая очень хорошо оснащена как в плане безопасности, как и в плане комфорта. Et le conseil que je peux donner à Dimitri, c'est d'aller chez notre concessionnaire de Novosibirsk et de parler avec les équipes de vente, mais de bien comprendre de regarder au-delà du seul prix visuel, du prix qui se voit, puisqu'il faut valoriser tous les équipements. Et je peux vous assurer aujourd'hui, alors je n'ai pas les éléments avec moi, mais je compte sur nos équipes de vente chez Patriote à Novosibirsk pour expliquer à Dimitri, lui démontrer qu'à équipement comparable, la 407 est tout à fait bien positionnée. Et j'ajouterai un élément, qui est un élément important, c'est que Peugeot vend ses voitures au même prix qu'on soit à Moscou ou à Krasnoyarsk. C'est aussi un élément à méditer. И тот совет, который мы могли бы дать Дмитрию, это просто прийти в наш дилерский центр в Новосибирске, это компания Patriot Auto, и не просто посмотреть ту цену, которая написана на стенде, на ценнике, а поговорить с нашими сотрудниками и просто понять, что включает в себя эта цена. И я вас уверяю, он убедится в том, что это очень хорошее предложение, что она не выше, чем у конкурентов, и что она включает довольно большой выбор и опций, и всего. И еще вот, что Стефан еще отдельно подчеркнул, важно, что вот политика ценообразования Peugeot предполагает тот факт, что цена на модели единая на всей территории Российской Федерации. То есть в Москве, в Красноярске, в Ульяновске. Вне зависимости от удаленности. Да, понятно. Цена будет одинаковой. Ну хорошо, спасибо. У нас еще один звонок. Здравствуйте, вы в эфире. Алло. Да, здравствуйте. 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 Слушаем вас. Здравствуйте. Алло. Здравствуйте. Мы вас очень хорошо слышим. Вас беспокоит Ростовская область, город Каменск, Шрамко Маргарита. Очень приятно, Маргарита. Буквально 2 недели назад мы купили с мужем Peugeot 407. Прекрасная машина. Спасибо. Очень ей довольны. Коробочка автомат в городе Ростове. Понятно. И у вас, наверное, есть какой-то вопрос. Нам очень с мужем нравится, очень-очень. Шикарный вид, прекрасно идет. По трассе спорт-режим, надавишь на педалечку, улетает с места. Маргарита, вопрос к вам. Очень-очень нравится. Маргарита, вопрос к вам, можно? Да. Вы эту машину покупали, муж покупал для себя или вы покупали ее для себя? Кто вы ездите на этой машине? А мы ездим обоим. Вы выбирали из каких-то других моделей или вы просто пришли в салон Peugeot покупать автомобиль Peugeot 407? Выбор какой-то у вас был перед этим? Чувствую, поставил вас вопросом. Нет. Мы ездили по салонам, заезжали в Opel. Тоже, вот я слышала предыдущий звонок, смотрели и Camry, Chevrolet. Понятно. Ну, в итоге остановились на Peugeot. Да, Peugeot очень красивая машина и очень хорошая в управлении. Мне очень нравится. Я довольно безумна. Хорошо, спасибо, Маргарита. Не буду вас больше мучить вопросами. Здесь есть две вещи, с которыми действительно, при всей своей, скажем так, объективности, при том, что я должен всегда занимать позицию критика, не могу не согласиться. Да, Peugeot — это автомобили, которые меня давным-давно подкупают изяществом внешним, и в плане управляемости это тоже, в общем,
скажем так, автомобили, которые очень хорошо управляются. Здесь как бы без комментариев. Что еще в плане того, как бы хотел сказать, не так давно закончился у нас автопробег из Москвы в Владивостока, в котором в том числе я участвовал вместе с моими коллегами по телеканалу. Был очень удивлен, встретив туда уже где-то, по-моему, в районе Красноярска, если я не путаю, где мы встретили такое количество автомобилей Peugeot, причем достаточно большое количество из них было раскрашено в цвета милицейские, то есть эти машины там служили как бы у нас на стражах защиты дорожного порядка, то есть достаточно большое распространение этих автомобилей, раз они даже уже стоят на вооружении у нашей полиции дорожной. Arthur m'a dit que tout récemment, il a visité Krasnoyarsk, il a vu beaucoup de Peugeot qui ont été les voitures policières. Il a dit que voilà, c'est un très bon... c'est partout en Russie, presque toujours. Non, effectivement, je pense que on évoquait tout à l'heure Novosibirsk, maintenant Krasnoyarsk. J'étais récemment à la cérémonie d'ouverture de notre concessionnaire à Krasnoyarsk, qui vient d'inaugurer une toute nouvelle affaire. J'ai rencontré beaucoup de clients, il y avait beaucoup de monde, il y avait à peu près 600 personnes, et beaucoup de témoignages de clients qui tous les jours roulent en Peugeot dans un climat, bon, vous le savez, qui est quand même pas, je dirais, très facile à Krasnoyarsk, et qui sont très contents de leur voiture. Donc c'est vraiment, je crois, un témoignage important, et qui me permet aussi de souligner un point important, souvent ignoré des clients, qui est le fait que toutes les voitures que nous vendons en Russie ont une base de conception spécifique, donc un réglage spécifique, des réglages spécifiques qui sont adaptés aux conditions climatiques et aux conditions de route en Russie. Ну и вот раз затронули Красноярск, Стефан тоже рассказывает, что совсем недавно был открыт центр Blue Box в Красноярске. И там было совершенно безумное большое количество... Безумное, хорошее слово. То есть много клиентов просто пришли на эту церемонию, клиенты, которые уже купили когда-то Peugeot, владельцы Peugeot, которые тоже подчеркивали все самые хорошие качества автомобиля, это и управляемость, и опции оснащения, комфорт, безопасность, то есть все вот сильные стороны Peugeot. И это очень важно понимать, потому что наши автомобили компании Peugeot, они полностью адаптированы к условиям самым сложным, я имею в виду погодным условиям, которым славится наша Сибирь, у нас Красноярск, все условия Новосибирск, сложные, они у нас все есть. И не только там, и в Москве хватает сложных условий. Это и качество топлива, и климат, и дороги, и все что угодно. Хорошо, у нас еще один звонок. Здравствуйте, вы в эфире, слушаем вас. Алло, здравствуйте. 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 Мы вас слышим, вы в эфире, говорите. Это Владимир, Воронежская область. Очень приятно, Владимир. Хотел вам сказать отзывы о Peugeot 407. Мы недавно купили Peugeot 407. Так. И отзывы у нас очень положительные. Тоже мы выбирали долго машину среди конкурентов. Это Toyota Avensis, Volkswagen Passat. Так. Nissan также. И выбрали мы все-таки Peugeot 407. С нашей стороны мы не увидели конкурентов в этом классе среди Peugeot по качеству и по безопасности. То есть безопасность для вас была это определяющим моментом при выборе автомобиля? Это очень важная функция, потому что у нас семья 4 человека, 2 детей. И сейчас мы уже ездим несколько месяцев, и мы просто в восторге от этой машины. Спасибо. Спасибо за звонок, приятно было услышать мнение. И что особенно приятно, что не так давно еще вопросы безопасности очень мало кого интересовали из покупающих автомобили. То есть, когда я начинаю рассказывать про вопросы безопасности, люди говорят, да, это не очень интересно, расскажите лучше, что здесь там в плане магнитолы, там салон, кожа или что-то еще. Сейчас вопросы безопасности, ну, это хорошо, это, в общем, взросление нашего автомобильного рынка, и взросление людей, и изменение их представлений о том, что такое машина и что от нее можно получать, и, ну, как бы, что с этим связано. И в этой связи у меня будет к Стефану вопрос. Arthur m'a dit que tout récemment, la clientèle russe ne s'intéressait point aux questions de sécurité. Alors, ce qui était important, c'est la musique, les options, etc. Mais aujourd'hui, les opinions changent.
Я этот вопрос озвучу буквально через несколько минут, а пока у нас есть еще один звонок, сейчас пообщаемся со зрителями и перейдем к обсуждению. Здравствуйте, вы в эфире. Алло. Здравствуйте, слушаем вас. Добрый вечер. Добрый. Я тоже хочу сказать спасибо, и спасибо от имени своей жены. У нас Peugeot 206, желтенькая. Она так довольна, она счастлива, она не ходит. И причем я пытаюсь ее сманить на другую марку, 2 года уже машине. Я говорю, надо другую. Она говорит, нет, только Peugeot. И очень ей нравится салон 206-го Peugeot. Я знаю, что 10 лет этому салону. Вот, очень красиво, она очень довольна. Нравится и львенок, и вот приверженница вашей марки. А как вас зовут, откуда вы нам звоните? Московская область, зовут меня Виктор. Ага. Спасибо, Виктор, за звонок. Спасибо. Спасибо. Ну, на самом деле, вот я как бы имею возможность сравнить очень много эмоциональных звонков по поводу марки Peugeot. Обычно у нас все-таки все более в практическую плоскость. Так вот, что я хотел задать в качестве вопроса. Рынок взрослеет, люди начинают лучше понимать, что они хотят от автомобилей. Вы заметили изменения в структуре продаж? Какие автомобили продавались раньше, какие автомобили продаются сейчас? На какие автомобили начинают обращать внимание покупатели в России? Alors, en continuant cette idée, le marché se développe et la clientèle deviennent adultes. Я имею в виду даже не марки, а в сегменте, вот какие модели автомобилей Est-ce que vous avez по классам. remarqué des changements du choix de la clientèle? Je pense que le changement le plus évident, c'est effectivement s'est produit l'année dernière, en 2006, puisque pour la première fois, il s'est vendu plus de voitures étrangères en Russie que de voitures russes. Donc ça, je pense que c'est déjà un signe important de la demande des consommateurs russes vers des véhicules plus modernes, offrant des meilleures conditions de sécurité et d'équipement et d'écologie également que des véhicules russes. Ну, как бы Стефан согласен с вашими наблюдениями. И, во-первых, самое яркое свидетельство тому — это прошлый год, когда рост продаж иностранных автомобилей превысил рост продаж отечественных автомобилей. Ну и впервые за всю историю больше миллиона иностранных автомобилей было продано. Да. Что является во многом знаком тому, что клиентура действительно меняется, и они делают выбор же в пользу автомобиля не только красивого, но и более безопасного, более комфортного и более экологичного. Скажем так, немножко неправильно с точки зрения грамматики, и более автомобили все-таки, потому что когда мы говорим об отечественных автомобилях, они все-таки у нас, к сожалению, да, они менее автомобили, чем бы этого хотелось. Но сейчас мы продолжим тогда обсуждать, что у нас еще есть, и потихоньку будем переходить к тому, что предлагает компания для тех людей, которые уже являются владельцами. Это и вопросы сервиса, и то, что вы сейчас сказали, сервис Blue Box. Интересно было бы понять, что это такое. Ну, а пока у нас есть еще один звонок. Здравствуйте, вы в эфире. Алло. Да, здравствуйте, слушаем вас. Да, добрый вечер, я хочу вас всех поприветствовать. Вот у меня вопрос к Стефану такой, вот по поводу Peugeot 607. То есть, как бы она, в принципе, не очень удачная модель была, насколько мы могли заметить. И вот хотят ли они что-нибудь новое выпустить, чтобы она все-таки в этом классе как-то выросла. Понятен вопрос. Как вас зовут и откуда вы нам звоните? Александр из Москвы. Очень приятно, Александр, спасибо. Ну, передаем вопрос Стефану. Alors, la question est sur la 607. Elle n'a pas eu du succès en Russie. Est-ce que vous avez lancé quelque chose d'autre? Pour remplacer la 607 ouais. Non, on ne prévoit pas aujourd'hui de lancer à très court terme un remplaçant à la 607. Je remercie Alexandre de me donner l'opportunité de dire quelques mots sur 607. Je crois que c'est une voiture qui mérite sincèrement d'être connue. C'est une voiture qui est vraiment excellente à tout point de vue. Et j'encourage d'ailleurs les clients qui s'intéressent à un véhicule de cette catégorie à venir essayer une 607. Parce que je crois qu'il n'y a rien de tel en général que l'expérience de la conduite pour se convaincre sur un produit. Le problème de 607, il est très clair, et il n'est pas seulement russe, il est un décalage entre ce qu'est le produit et ce qu'est l'image du produit. On est face à des concurrents qui ont une image très forte,
hein, et tout le travail qu'il y aurait à faire pour convaincre les gens et amener l'image de Peugeot et d'une Peugeot 607 au niveau de spécialistes allemands en l'occurrence, serait vraiment très, très important. Voilà. Mais j'encourage encore une fois les gens qui envisagent d'acheter une voiture de cette catégorie d'aller essayer. Je pense que ça peut changer leur opinion. Я хотела бы поблагодарить Александра за звонок и за возможность сказать несколько слов о данной модели 607, потому что об этой модели необходимо говорить. И Стефан хотел бы обратиться ко всем людям, к потенциальным клиентам, которые, возможно, задумываются о покупке именно этого автомобиля. Нужно просто прийти в салон и попробовать, то есть прокатиться на этой модели, понять, что это такое, и почувствовать все ее преимущества. И проблема этой модели, возможно, которая объясняет вот такой незначительный успех, вот, в том числе и на российском рынке, здесь есть небольшая разница между образом марки и именно тем, чем является данная машина. То есть ее конкуренты, немецкие в том числе автомобили, у них более сильный образ именно в данном сегменте. И Peugeot по этому аспекту немножко уступает. Именно поэтому нужно именно прийти и взять машину на тест-драйв и ее почувствовать, посмотреть, протестировать. Ну, согласен, у меня очень приятные впечатления остались от поездок на 607. А что за возможность тест-драйва? То есть это обычный тест-драйв или такие модели вы можете выдать там на какое-то количество, на день, на два, чтобы человек поездил? Как выглядит этот тест-драйв? Вот то, что вы рекомендуете дилерам. Vous avez dit essayer le test-drive ou quoi? Oui, nous avons développé un certain nombre je dirais, de services chez notre réseau de concessionnaires. Et notamment, chez tous nos concessionnaires, nous avons la possibilité d'essayer les véhicules de l'ensemble de la gamme. Et j'en profite pour souligner que quand on est en train de faire le choix d'une automobile, qui est un choix quand même important, on achète une voiture, c'est pas simplement un acte banal, c'est un acte important. Et j'encourage les gens, pour Peugeot et tous les concurrents d'ailleurs, avant de prendre leur décision, d'aller essayer une voiture. Très souvent, ça change la vision qu'on peut avoir sur tel ou tel produit dans la shopping list qu'on s'est constituée. Речь идет о тест-драйвах, которые доступны во всех дилерских центрах Peugeot, то есть услуга, которая доступна всем клиентам по каждой представленной машине. И мы советуем не упускать возможность взять машину на тест-драйв, поскольку нам всем понятно, что покупка машины — это не какое-то событие, как покупка хлеба, булки хлеба. Это важное событие, на котором думает семья. И поэтому всегда нужно испытать автомобиль, и, возможно, один тест уже даст вам... Ну, больше понимания о том, о чем мы говорим. Да. Тем более, что, да, правильно заметили, что от каждой марки мы ждем каких-то своих автомобилей. И Peugeot 607 — это немножко исключение. Как вот есть автомобиль, который уже мы, как журналисты, можем увидеть на разных салонах, но и наши зрители тоже периодически видят его у нас в программах. Это Peugeot 908, который путешествует, совершенно фантастическая машина по образу, ну и по своей сути. Ну, а пока у нас еще один звонок. Здравствуйте, вы в эфире, слушаем вас. Алло. Да, здравствуйте. Да, здравствуйте. Здравствуйте. Хочу поприветствовать Стефана. Я очень, в принципе, доволен маркой Peugeot, а также их сервисным центром. У меня Peugeot 307, купили его в марте этого года. У меня вот какой вопрос. Почему у нас не сертифицированы еще и другие марки Peugeot? То есть, насколько я знаю, это же не весь модельный ряд, он предоставлен у нас в России. Ага. Ну, у нас практически весь модельный ряд представлен. Если говорить о моделях именно как 107, 207, 307, у нас не представлен немножко другой аспект. И вот как раз это наш следующий вопрос Стефану. Дизельные двигатели автомобилей Peugeot, ну, мне, например, очень нравятся. Вопрос, их нет в России. Собираетесь ли вы что-то менять? Или пока у нас качественно не изменится то, что называется у нас дизельным топливом, этим автомобилям не суждено попасть в Россию? La question est sur la motorisation diesel qui n'est pas encore présentée en Russie. Est-ce que vous allez faire quelque chose? Vous imaginez bien, Artyom, que quand on est leader mondial du diesel,
il y a une certaine frustration à ne pas offrir à nos clients russes le meilleur du diesel. Donc oui, nous sommes toujours attentifs depuis quelques années sur le problème de la qualité du carburant, puisque je dirais que nous avons des moteurs diesel qui sont très sophistiqués et pour lesquels nous avons besoin d'avoir toutes les garanties que le carburant est de qualité. Le deuxième élément étant que il y a beaucoup de choses qui sont faites aujourd'hui pour améliorer la qualité de l'essence, mais il y a aussi la question de la densité du réseau, hein, du nombre de stations-service tout simplement qui proposent du carburant diesel. Donc aujourd'hui, ce que je peux dire, c'est que oui, les conditions sont bien meilleures et oui, nous envisageons de réintroduire une gamme diesel à partir de l'année prochaine. Артем, вы, конечно, понимаете, что Peugeot, как лидер в производстве дизельных технологий, дизельных двигателей, и вот ситуация на российском рынке, конечно, немножко волнует с той точки зрения, что качество дизельного топлива пока остается не столь... Пока мешает называть его дизельным топливом, да. Это правда, это правда. Да, но поскольку сама конструкция двигателя, она довольно сложная, то низкое качество, как вы понимаете, топлива, оно может не только не принести пользы, но и только идти во вред. Да, но Стефан отмечает, что в принципе все отмечают и в Peugeot, и коллеги, и партнеры, что качество дизеля в России в принципе улучшается, то есть видны какие-то попытки, чтобы улучшить качество данного топлива, и в следующем году планируется запуск, в том числе модели с дизельным двигателем. Ну, я думаю, что это повысит как бы ваши позиции, улучшит ваши позиции, потому что дизельные двигатели это сейчас становится все более и более интересным в России для людей, потому что дизельные двигатели это давно уже не тот тракторный мотор, который тарахтит, дымит и еще и при этом никуда не едет. Дизельный двигатель сейчас уже все понимают, что это, в общем, ну, достаточно интересная история. Ну, а у нас тем временем еще один звонок. Здравствуйте, вы в эфире. Здравствуйте, слушаем вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Александр, я из Москвы. У меня такой вопрос. По поводу клиренса Peugeot, так сказать, это как бы несущественный, но какой-то недостаток, в общем-то, для того, чтобы съезда, так сказать, с магистрали уже проблема. В общем, как-то чего-то будет решаться. Вы про какую машину говорите? По поводу клиренса, правильно я вас понял? Я говорю про Peugeot, они практически у всех такие вот. Ага. Понятно. Ну, как часть ответа на ваш вопрос, это Peugeot 4007, который, как мы со Стефаном обсудили, он появится уже в следующем году в России, уже будут первые поставки. Ну, а по поводу остальных вопросов с клиренсом, ну, я думаю, что вы, как человек, интересующийся автомобилями, понимаете, что увеличение клиренса – это не только возможность съезжать с дороги, это еще и потеря в управляемости, когда вы едете по этой самой дороге. Поэтому вот вопрос клиренса – это такая достаточно спорная ситуация. Я не думаю, что вам понравится управлять автомобилем, который просто в угоду съезда с дороги повысит клиренс, потому что вы не узнаете поведение этого автомобиля на дороге. Но, тем не менее, я вопрос Стефану как бы передам, что по поводу клиренса автомобилей. Как вы считаете, они соответствуют? Будете ли вы их увеличивать, дорожный просвет автомобиля? Alors, la question est sur la distance entre la voiture et la route. Est-ce que c'est pas trop petit en ce qui concerne les voitures Peugeot? Est-ce que vous avez l'augmenté? Non, je crois que nous sommes dans ce domaine un peu victime aussi du look un peu agressif, un peu dynamique des véhicules de la gamme Peugeot. Il est clair que dans le cahier des charges de nos véhicules entre évidemment un espace minimum à avoir avec la route. Donc je pense que c'est plus une question de perception visuelle qu'une réalité sur nos produits. Но здесь Стефан хотел бы подчеркнуть, что, возможно, здесь именно клиренс не такой маленький. То есть это абсолютно нормальный показатель, но здесь идет речь о том, что, возможно, за счет дизайна, так скажем... Он оптически воспринимается меньше. Да, он оптически воспринимается меньше, но он абсолютно технически адекватен всем дорожным условиям. Понятно. Ну хорошо, будем считать, что мы ответили на этот вопрос, и тем временем у нас еще один звонок. Здравствуйте, вы в эфире.
Добрый день. Добрый. Меня зовут Владимир. Так получилось, что мы приобрели в прошлом году Peugeot Partner в Ростове-на-Дону. Ну, попал в аварию, разбили его. Правда, перед этим у нас произошла с ним неисправность. У него поломался вентилятор обдува радиатора. Охлаждение. Мы его заменили по гарантии, не проблема. После этого мы купили второй. Машина понравилась, хорошая. И буквально прошло 4000 километров, та же самая поломка, опять поломался вентилятор. Мы попытались в сервисный центр обратиться. Ребята, дайте порядок гарантии, хотя бы условия гарантии на ваши машины. Делал запрос в Москву, представительство Peugeot, ответа не получил. В сервисном центре нам тоже ничего не дали. Здесь дилерский центр у нас есть свой. А как называется ваш дилерский центр? Орбита. Вот хотелось бы узнать, где можно вообще получить условия гарантии на машины Peugeot? И почему дилерские центры отказываются ставить по гарантии те же запчасти, которые они поставляли нам до этого на другие же такие же машины? Ну, хорошо, название дилерского центра озвучили, чтобы это не было, как бы, скажем так, претензия безадресная. Вот в адрес этого дилерского центра вопрос. Не дают условия гарантии на автомобили, где можно узнать, соответственно, эти условия гарантии? И я, может быть, немножко расширю вопрос. Очень часто нам зрители звонят не по марке Peugeot, по всем маркам вообще, особенно из регионов, когда возникает ситуация того, что к дилеру поступает запрос, и дилер на него отвечает таким образом, что клиент, покупатель, владелец этой машины, он с ним не согласен. Есть ли у вас возможность связаться с представителем Peugeot напрямую и урегулировать этот вопрос, понять, объективно ли себя ведет дилер, не объективно, должен ли он выполнить эти требования или не должен? То есть, если такая возможность... Горячая линия, например, там какая-то. Ну и первый вопрос по поводу того, как можно узнать условия гарантии на новые автомобили Peugeot. Alors, c'était Vladimir de Rostov, qui a acheté un Peugeot Partner. Et il a eu quelques problèmes avec le dealer, le concessionnaire, c'est Orbita. Il dit que le concessionnaire a refusé de remplir la garantie. Et la question est comment un client peut apprendre les conditions, c'est téléphoner à Moscou, quelles sont les voies de comprendre si la garantie doit être remplie ou pas. D'accord. Alors déjà, la première chose que je souhaiterais dire à Vladimir, c'est que je suis désolé pour la mauvaise expérience qu'il a connue. Ну, во-первых, хотелось бы просто извиниться перед Владимиром за этот негативный опыт, связанный с нашим дилером. Très sincèrement, je suis surpris parce que nous faisons régulièrement des enquêtes de satisfaction client. Donc nous appelons en direct les clients de la marque Peugeot et depuis déjà 2 ans, Orbita, qui est notre concessionnaire à Rostov, figure toujours parmi je dirais, les meilleurs concessionnaires en matière de satisfaction client. И этот случай, он стоит немножко в стороне, и именно в том числе по работе нашего филиала компании, нашего дилерского центра «Орбита», которая, согласно тем опросам клиентов, которые мы регулярно проводим, в списке одних из ведущих наших партнеров. Je dirais, je ne vais pas répondre au cas spécifique de Vladimir. Ce que je lui propose, c'est qu'hors antenne, il nous laisse ses coordonnées et notre centre de contact client pourra prendre contact avec lui pour examiner son problème et le régler avec le concessionnaire. Ну, что вот сейчас можно нам предложить Владимиру, это пусть он оставит свои координаты, свой контактный телефон. Наша клиентская служба обязательно ему позвонит и постарается решить все вопросы. Ну, я думаю, что Владимира не будем просить озвучить телефон в прямом эфире. Предложение Владимиру позвонить сейчас по телефону нашей студии и оставьте свои координаты редактора нашей программы. Я думаю, что мы после эфира передадим, и с вами свяжется компания Peugeot, и, в общем, я думаю, что найдем решение этого вопроса. Ну, сейчас переходим к той части разговора, которую я уже давно анонсировал, но из-за звонков, из-за количества мы пока так и не смогли к ней перейти. То, что вы назвали сервис Blue Box, что это такое? Поясните, пожалуйста. Le service Blue Box, la conception Blue Box, c'est quoi? Alors, la Blue Box, c'est le nom que nous avons donné à nos concessions, donc à l'infrastructure. Et elle est particulière parce qu'effectivement, elle est un peu différente de toutes les conceptions de concessions automobiles classiques. Et elle se différencie par sa couleur bleue et puis à l'intérieur, un cheminement en bois qui permet de présenter les véhicules avec différents pôles
différents pôles familiales, sportifs, etc. Blue Box — это название особой концепции оформления дилерских центров компании Peugeot, которая в первую очередь выделяется своим внешним, своим дизайном, и как экстерьера, так и интерьера. Обычно это здание, как дилерский центр, выполненный в синих тонах, корпоративный синий цвет. И если вы заходите вовнутрь этого здания, вы увидите деревянную дорожку, и по левой и правой руке вы увидите расположенные модели. То есть такие полюса, на котором располагаются каждая из гамм, представленных в России. Mais je crois surtout que derrière le concept de Blue Box, ce qu'il y a d'important à souligner, c'est la notion de transparence. Transparence vis-à-vis du client, avec, je dirais, une mise en avant de l'ensemble des services qui sont proposés, avec la possibilité de voir ce qui se passe dans l'atelier. Donc, nous avons essayé physiquement et puis, je dirais, plus philosophiquement dans les services que nous proposons, d'être le plus transparent possible vis-à-vis des clients. И согласно этой концепции, клиент видит все, что происходит с его автомобилем. То есть как сам шоурум, выставочная зона, так и сервисная зона, которая тоже обычно ограждается какой-то прозрачной стеной, будем говорить. И все работы, состояние, так скажем, ремонтного помещения, работа мастера, все клиент может видеть. И наша цель — стать понятнее, проще, прозрачнее клиенту, как вот физически, вот, так в буквальном смысле слова, что так называется. И в переносном. А это новая концепция. Теперь все дилерские центры Peugeot будут выглядеть именно вот в стиле Blue Box. Alors, tous les concessionnaires Peugeot vont être dans le style Blue Box? Oui, oui, nous avons la quasi-totalité de notre réseau qui est déjà avec ce concept de Blue Box, et actuellement nous avons 46 Blue Box en construction. En Russie. En Russie. Да, мы мы проводим такую политику, чтобы каждый, в том числе те центры, которые появляются сейчас только открываются, были выполнены согласно этой концепции. И вот сейчас строится порядка 46 центров, которые также будут выполнены... Новых центров еще? Выполнены согласно этой концепции в России. Означает ли то, что у вас изменилась концепция дилерских центров, то, что у вас меняется и отношение к сервисному обслуживанию? Что вот сейчас на уровне роста продаж, что, безусловно, отрадно, происходит вещь, которая не так отрадна, это проблемы с сервисным обслуживанием по очень многим маркам автомобилей в России. Из-за того вала автомобилей, который был продан и который сейчас обращается в сервисные центры, складывается ситуация, что вот за всем количеством автомобилей нет времени уделить внимание каждому клиенту достаточно для того, чтобы он остался удовлетворенным. Это и проблемы с качеством, это и проблемы со сроками, и проблемы, может быть, иногда даже связанные с непониманием между мастером, приемщиком и клиентом автомобиля. Это не касается какой-то отдельной марки, это, в общем, к сожалению, такая тенденция у нас на рынке сейчас. Как вы решаете сейчас вопросы сервисного обслуживания? Потому что, я думаю, что не мне и не вам объяснять, что наступит момент удовлетворенности на рынке, да, когда все будет уже в доступности. И тогда, я думаю, клиенты очень хорошо вспомнят о том, как с ними обращались на разных сервисных центрах, когда был ажиотаж, когда был такой спрос и рост такой рынка. La question est sur le service, parce que les ventes progressent, se développent, mais est-ce que le service reste à un bon niveau, Peugeot, pas seulement Peugeot, mais aussi sur le marché? Je crois que ce que l'on peut dire, c'est que effectivement, le risque, quand on a des marchés qui progressent aussi vite que le marché automobile russe, c'est de négliger le service après-vente. Et c'est vraiment un aspect sur lequel nous avons été intraitables. Nous n'acceptons pas de compromis, nous prêtons énormément d'attention à la pertinence des capacités après-vente. Et le résultat, c'est que plusieurs enquêtes ont été menées et démontrent que dans la marque Peugeot, les délais d'attente sont incomparables avec les délais d'attente d'autres marques. Et je pense que c'est un élément de satisfaction client qui est fondamental. Et vous avez raison de le souligner. Je dirais, ce qui est important dans l'acte d'achat, c'est de prendre en compte comment son véhicule va être entretenu. Est-ce que j'aurai des pièces de rechange? Est-ce que j'aurai beaucoup à attendre pour faire réparer ma voiture? Est-ce que
j'aurai une transparence en matière de prix à l'après-vente. Et c'est vraiment des points que nous avons beaucoup développés avec notre réseau de concessionnaires et sur lesquels j'insiste énormément. Артем, вы абсолютно правы, говоря о том, что действительно рост продаж растет, и для любого производителя было бы очень опасно, именно опасно гнаться вот за этим ростом автомобилей и забывать о послепродажном обслуживании. Потому что действительно наступит момент, когда качество сервиса в глазах потребителя выйдет на первый план. И компания Peugeot разделяет эту философию, и при контактах с дилерскими центрами, при обсуждении каких-то партнерских моментов, именно сервис является одним из основных моментов, которые обсуждаются. И здесь мы не признаем никаких компромиссов. Все стандарты Peugeot, которые существуют в мире, они должны быть соблюдены. И клиент должен понимать, что при покупке машины Peugeot он приобретет не только автомобиль, но он еще будет хорошо обслуживаться в течение срока жизни своего автомобиля. Он не будет ждать на своей очереди, чтобы там, в случае аварии или в случае планового обследования, чтобы наконец до него дойти, его получить. И это философия марки, я повторю, которая была, есть и будет развиваться на любом рынке, где представлена марка Peugeot. Ну и сервисное обслуживание. Мне довелось услышать о том, что существуют некие комплексные предложения, причем это было устроено как предложение, от которого невозможно отказаться. В чем суть этих комплексных предложений? La question est sur les forfaits Peugeot. C'est l'offre dont on ne peut pas se refuser. Alors, dites-nous en quelques mots ce que c'est que ça. Les forfaits, on parlait de transparence tout à l'heure. Les forfaits sont des offres sur les opérations courantes d'entretien, des offres de prix tout compris, pièces et main-d'œuvre, à des prix très compétitifs. Et là, c'est un point que nous souhaitons mettre beaucoup en avant avec notre réseau de concessionnaires, parce que c'est l'un des éléments clés qui fait de Peugeot l'une des marques les plus compétitives en matière de coût à l'usage. Итак, комплексные предложения Peugeot или форфеты, у нас в филиале даже используется это французское слово, это комплексные предложения, которые представляют собой какое-то предложение по различной операции, которые производятся в рамках сервисного обслуживания вашего автомобиля, то есть замена масла, пневматика и так далее. То есть это клиент, приобретая данное комплексное предложение, он понимает, что будет сделано с его автомобилем, и он понимает, что все эти операции будут идти по какой-то определенной цене, более приятной и выгодной. Ну, это предложение направлено на экономию денег, на экономию времени, и вот, в чем его интерес для клиента? Pour les clients, c'est pourquoi faire, c'est économiser de l'argent, du temps. Je dirais que pour les clients, c'est, je dirais, tout d'abord de savoir dès le départ combien l'opération va leur coûter, et ça, je pense que c'est un point fondamental. Во-первых, для клиента это четкое понимание того, сколько будет стоить данная конкретная операция, это тоже важно. Il n'y a pas de surprise en reprenant la voiture. То есть он понимает и уверен в том, что когда он будет получать автомобиль, сумма в чеке его не удивит. Et la deuxième chose, et Artyom, vous avez raison de le souligner, c'est que le positionnement prix est excessivement compétitif. И, во-первых, и во-вторых, это тот момент, о котором вы сказали, это экономия, потому что стоимость данных комплексных предложений, она очень конкурентоспособна. Ну, это в итоге влияет на то, к чему у нас в стране начинает все с большим и большим вниманием относиться. Что при покупке автомобиля важна не только его цена, но и стоимость владения этим автомобилем. Как вы оцениваете стоимость владения автомобилем Peugeot на данный момент, на сегодняшний день? Alors, pour les clients, ce qui est important, c'est pas seulement le prix de la voiture, mais aussi le coût à l'usage. Alors, en ce qui concerne Peugeot, c'est en quelques mots, coût à l'usage. Alors, là, c'est vraiment une question importante. On parlait d'image tout à l'heure. Et malheureusement, la marque Peugeot a encore aujourd'hui une image très en décalage par rapport à la réalité, et notamment en matière de coût à l'usage. Мы благодарим вас за затронутую вами тему.
о ней важно говорить именно в отношении марки Peugeot, потому что те стереотипы, которые существуют на рынке, о том, что это дорогая марка в плане сервисного обслуживания, они совершенно не соответствуют реальности. Pourquoi? Parce que si je prends 3 éléments parmi les plus importants en matière d'évaluation des coûts à l'usage, c'est l'espacement entre les visites, les révisions, c'est 20 000 km chez Peugeot, c'est les forfaits dont on vient de parler, et le prix des pièces de rechange, le positionnement prix des pièces de rechange. Eh bien, des études réalisées par des instituts indépendants ont prouvé que les coûts à l'usage chez la marque Peugeot sont très nettement inférieurs à ceux de certains de nos concurrents, y compris asiatiques, et parfois jusqu'à 50% inférieurs. Donc c'est vraiment un élément fondamental. Je vous remercie Artyom de me permettre d'en parler. Et c'était vraiment un élément fondamental à prendre en compte dans son acte d'achat. Что касается стоимости обслуживания Peugeot, то мы все понимаем, что в принципе она складывается из 3 основных компонентов. Во-первых, это межсервисный пробег. У Peugeot он составляет 20 тысяч километров, что как бы абсолютно в рынке, так скажем. Затем это стоимость самого сервиса, самих процедур, сервисного обслуживания и стоимость деталей, оригинальных деталей. И здесь можно процитировать данные, которые мы получили в результате исследования, которое провело независимое маркетинговое агентство, которое изучало стоимость сервисного обслуживания различных марок, наших конкурентов. Так вот, эти данные говорят о том, что компания Peugeot абсолютно в рынке, и даже по отдельным показателям, по сравнению с отдельными компаниями, даже ниже. И разница доходит до 50%. До 50%? Да. А о каких позициях мы говорим, когда разница доходит до 50%? C'est en ce qui concerne 50%. Quelles sont les positions Je comprends pas la question, c'est pour citer les marques, c'est ça? Вы говорите о марках? Нет, я имею в виду не о марках, а о позициях вот на какие? На сервисное обслуживание? Да, они изучали стоимость сервисного обслуживания, стоимость деталей. Вы говорите, что доходит до 50%, это именно вот целиком как бы цена владения автомобилем? Да. Ну, интересная позиция. И по поводу, последний вопрос на сегодня, потому что у нас осталось уже 3 минуты. Очень быстро пролетел час за разговорами. Последняя позиция – это вот следующий год. Рынок продолжает расти, такими темпами, к которым Европа, я думаю, не то что не привыкла, да, никогда и не было таких темпов роста. Этот год, хотя рост рынка находится на том же уровне, но мы понимаем, что в прошлом году было продано 1 миллион автомобилей, в этом году будет продано 1,5. В следующем году, я думаю, что рост количества продаж будет больше 2 миллионов. Готовы ли вы к тому, что рынок растет такими темпами? Готовы ли вы обеспечивать то же самое, о чем мы говорили, бесперебойную работу сервиса, отсутствие ожидания запасных частей, ну и, соответственно, наличие автомобилей для тех людей, которые пришли и собираются их сейчас купить? Okay. Et la dernière question est portée sur le marché russe qui se progresse très vite. Et si nous parlons de l'année 2007, c'est 1 500 000 voitures vendues. Les projets pour l'année suivante, c'est 2 millions de voitures vendues. Alors, est-ce que Peugeot est prêt à cette augmentation? Est-ce que le service va rester au même niveau? Est-ce que vous êtes prêt? Oui. Évidemment, on s'est préparé à cette très forte progression. Je disais tout à l'heure, nous ne faisons pas de compromis sur la qualité de service. C'est la raison pour laquelle nous avons accepté dès le départ d'avoir un développement qui était peut-être un peu moins rapide que celui d'autres marques, mais de s'inscrire dans la durée en matière de service apporté aux clients. Donc nous développerons, oui, mais nous développerons en gardant un œil attentif sur la qualité du service apporté aux clients. Мы к этому готовы. И вот здесь нужно подчеркнуть, что
именно в области сервиса мы всегда к этому относились с большим вниманием. И вот, как мы уже говорили, никаких компромиссов в работе с нашими партнерами мы не допускали. И если мы открываем что-то новое, то мы уверены в том, что этот дилерский центр будет обеспечивать самый высокий уровень сервиса. Мы развивались, может быть, не так быстро, но это было качественно, и это качество, которое сейчас приносит свои дивиденды. Хорошо. Ну, на этом все. На этом наша программа подходит к концу. Напомню, что с нами сегодня был Стефан Легевель, генеральный директор компании Peugeot Русавто, это филиал компании Peugeot в России. Ну и мы обсудили, что будет происходить с автомобилями Peugeot у нас в стране в следующем году. Что нам можно ждать и на что нам можно надеяться. Ну, это там все. До свидания и до новых встреч. До свидания.